Вот оно, любимое место капитошки. Все прибил земельки и в клубнике завалился. И там прохладненько, хорошо. Лежи, лежи. Воды налить бы. Один там, один вот там. Ага. Да. Не звонил еще никто? Может, завтра поедем, бать? Или все равно, если сегодня позвонят? А какая разница? Завтра вы поехали. Какая любимая прям возможность. На улице сегодня жарко. Это 20 отщепенцев общества больных. Ой, крылышки, посмотрите, как на солнце тянут. Подкинулся. Солнце греется. Догревает кости свои. Вон он что-то на солнце греется. Вот он что-то на солнце едет. Да? Ага. Получает витамин D3. Температура Что температура? у него раз замерзает. Батя отпаивает их. Лекарствами отпаивает. Вот так. Пошел. Попу и моет. Лекарством отпаивает. Заботится о них. Доедайте, что у вас есть здесь. Ой, боже, услышал, с кем-то ласково мамка разговаривает. Иди так полежи в кустах, мась. Иди на улицу, вы не пойдете. Он достал меня, он в 6 часов встает. В 6 часов встает, будет меня, чтобы я ему давала корм. Я сегодня встала в 6 утра. Потом он встал в 8, начал будить его. Мамка отогнала от моей комнаты. Не дает поспать вообще спокойно. Ой, пришел умывать его что-то. Он редко умывает Адика его. Чаще всего воспитывает. Берет его за холку и трепать начинает. А ты права взял свои? А? Кому ты? Я уж не помню, взял. У нас приехала первая часть запчастей. Не все. Одни говорят, придут в четверг, другие якобы во вторник в следующий. Приедут ли они во вторник в следующий, непонятно. Здорово будет, если они не приедут. Мне придется здесь задержаться тогда. Вот. Помада, яркая помада всегда спасает тебя, когда почти нет макияжа. Вот. Едем сейчас забирать запчасти, а мама едет забирать в аптеке. Там одна единственная аптека, мам, да? Не забирать, а отдавать рецепты. Отдавать рецепты. Потом, когда придут лекарства, будем забирать. Либо, и когда, если они отдают, в основном не отдают, когда приходят, они звонят. Мгм. И мы едем. То есть тебе выписывает рецепт врач Да. в твоей местной поликлинике, а они уже, ты отдаешь В этим эти Волгофарме рецепты, мы получаем, да. и ты Рецепты отдаем. только в одной аптеке Да. можешь получить по этим рецептам. Волгофарм. И папе выписывают, и мне, как диабетик. Только как диабетики вы получаете, да?
Вот, как диабетики они получают. А, кстати, ты можешь выписать любое лекарство, да? 4 которое врач... наименования. От сахара 2 выписывай, от давления 2. Ага. Бесплатно. по крайней Бесплатно. мере, Да, 4. Ну, там А ты можешь любые, допустим, вот Нет, ты там диабет... перечень, какие Ага. они могут выписать. Бесплатных, перечень бесплатных лекарств. Да. А, допустим, если тебе назначил врач, а тебе они не подходят, она тебе переназначает другие, да? Ну, я не знаю, наверное, Настя. Вот мне Нет, назначили, вот. я их и пью. Вот есть список лекарств, которые можно выписывать бесплатно, и все. Угу. Не, ну, допустим, если от одних ей лекарств тошнит. А других нету. Ну, там же не только, Для того, наверное, чтобы не тошнило, они какие-то выписывают. чтобы не тошнило. Ну да, Капец чтобы не вообще. тошнило. Лекарство на лекарство. То есть тебя Да. тошнит от одних лекарств, тебе выписывают. Я, конечно, по-другому лечилась, но вот, это их дело. Они взрослые люди. Поэтому я стараюсь вообще в это не лезть. Мы распределились. Мама у нас в аптеку пошла, а мы приехали за Запчастями. запчастями, да. Она почесала. Смотри, через дорогу аккуратно, мам. Че, мы идем? Сейчас работает, дизель должен, турбонаддув стоит, он должен... Че? Турбонаддув в двигателе стоит, Ну. он должен поработать, остыть, а Ага. потом только глушить на холостых оборотах. Мне кажется, так никто, бать, не эксплуатирует машину, как и Все ты. должны так, все должны. У кого турбонаддув... С таким двигателя- подходом у тебя машина проездит лет 50. А, я и Тебе надо будет рассчитываю на 50 это. жить. Ну мамки там через дорогу перешел. И, по идее, пришел до места назначения. Что-то мне какая-то херня в легких стоит. Тут страшно уже кашлять в каких-то магазинах. Открыто. Это пришло. Опорные подшипники и сальничек. Так, подожди, помочь. Ага. Все время надо. Сальнички. Это сальничек, И? это опорные подшипники. Опорный. А почему написано Шевролет вообще? Матис Парк. Это Шевролет Матис Парк. А может быть такое, что не подойдет? подойдет. Южная Корея, бать. Вроде бы. Еще дофига всего. Рычаги. Рычаги. Трос. Угу. Можете в коробочке брать. Только эти мелочи не ложи, там дырка. Так, мы запчасти забрали. Я отдала 7000 за запчасти, но это еще не все. Там еще какая-то поломка нарисовалась. Че, папа, у меня там? Рулевые наконечники. Рулевые наконечники у меня там стерлись. Вот. Там нам Стерлись, посоветовали, а ну, пыль? резинка, пыльники, они там, короче, полопались, потрескались. Отдельно не продают. Отдельно не продается, придется там что-то всю конструкцию какую-то покупать. Это, кстати, общежитие, по-моему, да, мам, общежитие техникума. Вот, строят, делают дорогу, кладут асфальт новый. Круто же, круто. Чуть батя решил здесь. Мы сейчас пойдем в светофор. А где он нам, светофор, ваш магазин? Туда дальше. По-моему, после хозтоварища. Да? Или нет, Ну, мам? папа за запчастями, наверное, собирается.
Ты Да. за запчастями Да. идешь? Сейчас узнаю. Так, ладно. А мне с тобой? Не надо. А, ну ладно. Ну, я это перевела ему на карточку деньги, так что мне твои деньги не потребовались. Забери свои деньги обратно. Да? Да, Вон так даже. да, забери их. Не нужны мне твои деньги. Поехали, закрытый уже магазин. А там в центре? Почему 7? Я тебе Свой. 10 давала. А, и тут что-то еще осталось. Ну, видишь? Заныкал. А, заныкала. Трихатку. Масса глаз за вами. да. Смотри, аккуратно, бать, машина еще не проехала. Видишь, уже сделали асфальт здесь. Вот Я- Посттоварищ, большой магазин со стройматериалами. Вот этот магазин я впервые. Здесь, видишь, ВАЗ, УАЗ, ГАЗ. Тут тоже есть запчасти, бать. Ты не в курсе был? Оригинальные запчасти, между прочим. А почему ты туда ездишь? Московская ярмарка, светофор. Ой, господи. Горбуша вон по 159 рублей, мать. Да? Угу. Значит, беру.